Как легко создавать для себя 150 баллов бонуса разными способами. И в подтверждение наших слов на эту сцену уже стремится выйти лидер, который поделится с вами одним из способов достижения этой цели. Встречайте золотой директор! Комп... Вообще косметикой все пользуются. Если хотя бы один человек, вот вы знаете ли хотя бы одного человека, который не пользуется косметикой, поднимите руку, кто знает? Знает, все-таки два человека знают, даже три знают, что не пользуются косметикой. Хорошо, сейчас посмотрим. хотя бы мылом, который не пользовался шампунем, ну и кремом для рук, например. И, конечно же, ваша семья тоже пользуется косметикой. И семья у каждого человека, семья, конечно, это не он один и, допустим, муж, это и родители, это и бабушки, дедушки, это и... То есть наша семья, вся наша семья пользуется продукцией, пользуется косметикой. И вот если посмотреть, сейчас я вам покажу, что можно, что, вернее, вот я приготовила... Для себя неважно там в магазине в аптеке или из наших каталогов из каталогов Reflame. Конечно, вы сегодня уже слышали, насколько у нас брендовая косметика, насколько она шикарна, насколько она вообще великолепна, поэтому, конечно, о нашей косметике можно рассказывать очень много, и это моя любимая, я уже 10 лет пользуюсь, и когда... конечно, покупаем не на 150 баллов, а от 500 баллов. Так вот, давайте посмотрим. Это, еще раз повторю, это для тех, кто говорит, я не пользуюсь косметикой. Зубной пастой пользуются все, все. И на всю семью, естественно, покупают не одну зубную пасту на месяц, если мы рассматриваем большую семью, куда входят наши родители, бабушки, дедушки, дети и так далее. поласкиватель для полости рта, который дает нам свежесть на целый день, который оберегает наши зубки от э, всяких проблем, потому что профилактика это намного дешевле, чем лечение зубов. Вы согласны с этим? Конечно, согласны. Поэтому без ополаскивателя не отходится ни одна семья. Далее, конечно, это мыло для рук это жидкое мыло, потому что это удобно, это гигиенично, это экономично. волосы, а кондиционер ухаживает за волосами, чтобы они блестели, чтобы они были ухоженные, красивые, чтобы мы могли любоваться нашими волосами. И, конечно же, это мыло, как я уже сказала, и любая семья использует, особенно зимой, да и летом, какие-то бальзамчики для губ. В данном случае я поставила это специально смягчающее средство. Он ухаживает за губками, нет трещинок, и губки мягкие, ухоженные. Ну и так далее. То есть вот здесь все поставлены продукты, те, которые пользуются все. Например, туалетная водичка есть и у мужа, и у жены. И если И это каждый каталог. Для мужа, если для женщины крем для ног обязателен, то мы для мужа покупаем спрей для ног, потому что удобно использовать ботиночки или на, на носке или на ноги. Вот вы знаете, здесь я не могла не убрать, убрать ни один продукт, потому что это все очень нужно для той семьи, которая не пользуется косметикой. А гигиена обязательно должна быть. И вот здесь экономия составляет для консультанта 2000, больше, чем 2000 рублей. Это здорово, потому что за год можно накопить более, ну, около 35 тысяч. Можно потратить эти деньги на шопинг, можно поехать на море, можно купить бытовую технику и так далее. с любовью о продукции Арифлей рассказать э, о всех продуктах, которые нужно каждый день, то э, вы уже выйдете на 6%. Если вы пригласите э, 5 человек, то э, и эти 5 человек будут тоже для своей семьи покупать на 150 баллов, то вы выйдете на 9% и так далее. Если вы пригласите всего лишь... 49 человек, которые будут пользоваться э, нашей продукцией Арифлей, без которой просто ну, нельзя жить, то вы выйдете на 22%. И, и, и вы, конечно, можете об этом, и кто-то из ваших, этих людей тоже захочет зарабатывать деньги, и он тоже будет приглашать своих знакомых, чтобы его семья пользовалась продукцией Reflame. И вы сможете тогда осуществить все свои мечты, какие бы они у вас дерзкие не были. Желаю вам успеха, желаю вам хороших продаж. Самое главное, любите продукцию, пользуйтесь и рассказывайте о ней. Спасибо.